Пане Романе, хотів би згадати також і про Дагестан, тому що вчора ввечері там відбувалися дуже такі серйозні тектонічні зміщення, скажімо так, теракти. Ну, так називають їх їхня влада. Там було багато селянини, дуже багато було захоплено хр... два храми в двох населених містах. От депутат Газдуми от Дагестана Ґаджив считает, що за терактом в республике стоять спецслужби України і страны НАТО. Ну це очевидно. Загалом велика кількість загинуло, і загалом навіть біля тимчасово куповні Абхазії на кордоні так званому з Росією, також була стрілянина. Тобто, я бачу так, що якісь починаються серйозні рухи в Росії. на Северном Кавказе. Восток Кавказа – это Каспийское море, это Дагестан, Абхазия – это уже, это уже Гарский район, Гагры – это уже западная часть Кавказа, это уже ближе к Черному морю. То есть, по большому счету, впереди, скорее всего, зреет очередная Кавказская война. Почему? Потому что поднимаются народы Кавказа, Северного Кавказа в борьбе за свое самоопределение. Это как минимум и это, эту волну от освободительного движения спецслужбы России пытаются очернить. Почему, допустим, можно об этом говорить вот в данном случае? Да потому что межконфессиальный, любой межконфессиальный конфликт, он запускается всегда спецслужбами. То есть для спецслужб важно, ну, вернее, это один из такой почерков, почерков спецслужб. Грубо, если перерезали горло священнику, ищите там за этим действием спецслужбу обязательно. Они с этого начинают какой-то, либо начинают конфликт, либо пытаются очернить само какое-то движение. Потому вот это движение освободительное народов Кавказа за, свои, за свою независимость, а там много, там целый, ну, до десятка практически народов и народностей, которые ну, никак им не в голову за сотни лет никак не вобьют, что они русские. Ну, невозможно Абхазу, невозможно Чечену, Ингушу, Дагестанцу вбить в голову, что он русский, а россияне этим занимаются. То есть они пытаются идентичность стереть. Естественно, возникают некоторые моменты, связанные с уже самосознанием таким, и мы, мы это видим, вот это разворачивающееся действие сейчас. А в спецслужбам надо это, естественно, очернить. Они это делают. То есть я так думаю, что вот именно этот инцидент, связанный особенно с определенными межконфессиальными проблемами, он под эгидой российских спецслужб. Особенно вот эти две башни, которые все никак не могут Бортникова сбросить с верхушки. Он там пытается все управлять, но его, скорее всего, сбросят. Один из механизмов это вот такой. Посмотрите на те, те же действия по Крокусу. То есть было убито больше сотни гражданских. Никаких проблем у ФСБшников нет. У спецслужб вообще никаких проблем нет. То есть... Это видно было заказной характер, то есть пропустили, выполнили, инициировали, пропустили, выполнили для каких-то, ну мы видели геополитических механизмов для того, чтобы попытаться повесить на Украину какой-то этот след. Сейчас будут вешать на Украину еще и этот Кавказский след, то есть будут пытаться, по крайней мере, на, нас очернить. Но здесь две, два момента еще раз подчеркну. Одно – это нарождающиеся. Очередной, очередной нарождающийся такой вал действий по самоопределению народов Кавказа и второе противодействие этому валу разными механизмами российских спецслужб, которые будут пытаться сейчас вбить в клин между нациями, национальностями, народностями, конфессиями. То есть это как раз почерк. За этим почерком надо четко следить. Пане Романе, до речі, якщо говорити про північний напрямок, так є вже підтвердження ударів по пункту управління в Білгородській області. Є це відео. Власне, ми вчора з вами згадували і от заявляють, що саме це пункт управління. Ну приліт точний, приліт якісний і бачимо, рознесли. Очевидно, наслідки серйозні будуть для самих Окупантів, якщо говорити окрім цього удару, це вже кажуть самі росіяни, окупанти. Наступне що у них проблеми є в Вовчанську на цьому напрямку і кажуть, що збройні сили України я процитую, що кажуть окупанти Всу почали мінірувати з в наші логістичні маршрути. Наскільки це справді може принести проблеми ворогу? Ну, у нас один из механизмов, наша баба Яга, это один из механизмов, как заминировать э, в, в любую логистику россиян. А уже бабу Ягу можно забрасывать даже на десятки километров. Ребята вешают все три транслятора и управляют этими тяжелыми дронами, которые могут опускать э, и э, мины в том числе, естественно, чуть ли не на тропку, по которой движутся или идут российские войска. Причем это делается ночью, они утром выходят на улицу почухаться, и тут улетают на концерт к Абзону, иногда в нижнем белье. Не Камильфо, конечно, но тем не менее. То есть эти механизмы, причем они работают уже давно, это почему-то они сейчас только начинают их подсвечивать. Где-то уже с год ребята работают на больших глубинах, как раз минируя на российские э, логистические цепочки ну, да, там где идет техника там где идет личный состав Пане Романе, до речі, голова дипломатичної місії ЄС Жеб Барель сказав, що вони знайшли юридичну наголошу лазівку, аби відсторонити Угорщину, яка блокує використання коштів прибутки від заморожених активів Росії для військової допомоги Україні. Він каже: наступне: Борель: що оскільки Угорщина утрималася від попередньої домовленості про відкладення доходів від заморожених російських активів, вона не повинна брати участі у прийнятті рішення по використання цих грошей. І от сьогодні в понеділок представники ЄС будуть збиратися і вже намагатися обходити Угорщину. Бралька, що це важкий механізм, але дієвий, і вони зможуть це втілити. А хто іще, тот завжди знайде. Тому, якщо ставиться задача, знайти, як її виконати, выполнить, дело времени, не більше того. Поэтому я думаю, вопрос этот будет решен. Хотя видна серьезная проблема. Проблема в определенных отношениях в Евросоюзе, в НАТО, кстати, в, в том числе. один, один всего лишь человек, даже не страна, то есть один человек, Орбан, может руководить практически целым Евросоюзом и странами НАТО. Но это неправильно, то есть это не демократия. Это как раз наоборот, это больше можно похоже как раз на автократические некоторые механизмы, если они есть в управлении. Так эти механизмы надо снимать снимать, то есть переводить в, при, по принятию решения там в две трети, в половину, две трети, три четверти, как угодно, но чтобы вот таких вот Орбанов можно было обходить и не искать долгие пути обхода. Это касается самой Европы, это не то, не только отношения там, с Украиной или еще как то Надо понимать, что у них у самих эта проблема, причем она заложена в уставы. То есть фундамент этих отношений, и это очень это для самой Европы сложно, потому чем быстрее они эту проблему решат, решат на фундаментальной э, уровне, э, тем будет лучше. Для самої ж Європи. Ну а ми, звісно, Європа, то есть для нас це дуже положительний момент. Пане Романо, і на завершення от, от, Wall Street Journal розповідає деталі про наші вже легендарні беки Sea Baby. Ми з вами неодноразово говорили, що наші інженери удосконалюють цей надводний безпілотний дрон. Що кажуть в Wall Street Journal? Джорнал? Команда Василя Малюка Служби безпеки України, так, яка безпосередньо е, керує цим проєктом, е, модифікувала Сібейбі для встановлення 180-кілограмових морських пластикових мін, які важко виявити. І от вони наводять деталі, що першим був ракетний е, корвет САМУМ 23 го року. Вперше в історії російські корабель вивели з ладу міною, яку за 400 кілометрів приніс безпілотник Служби безпеки України. І там ще є перелік. Е, е, Номенклатури кораблів Чорноморського флоту, які саме були ліквідовані пластиковою надводною міною. Я так розумію, що для виявлення пластикових мін в росіян виникають проблеми, тому що радари їх не показують. Ну не тільки радари там немножко до друга система обнаруження. То есть, стягнуть, тим не мене. Один из механизмов э, при применения Си-Бэйби, -Си в том числе и минирования. Дело в том, что сам по себе Си-Бэйби может стать миной. Э, то есть, э, это так, про, продадим идею э, службы безопасности. Э, Си-Бэйби, если его накачать, да, да, он может взять на борт больше полутонны взрывчатки, он может зайти, э, лечь э, где-то на рейде, э, причем лечь на дно э, в качестве мины и быть, быть в зависимости от определенной системы подрыва, быть довольно-таки серьезной проблемой для россиян. То есть это может, может быть сама мина как таковая, ее надо сделать миной, этот Сибэйб. И, естественно, затопление управляемое затопление на, на определенных маршрутах движения военных судов, приведет ну, к серьезным проблемам у россиян. тем более, если это сделать на входе или, не, или на выходе из порта, э, в военных портов российских. Потому надо подумать, служба безопасности, еще и над этим э, механизмом использования такого рода э, беспилотников. Ну а вообще-то ждем мы от Малюка. Мы от Малюка давно уже ждем третьего удара по керченскому мосту. Обещал генерал. Генерал сказал, генерал должен сделать. И по Новороссийскому порту. Засиделись оба этих объекта. Новороссийский порт, через который идет больше половины углеводородной продукции России, на, на Запад, и, естественно, Керченский мост, через который идет 30% военной амуниции в Крым и Херсонскую Запорожскую область.